И снова здравствуйте. Базовая выкройка– это лишь набросок. Если фигура имеет выраженные особенности, не стоит сильно напрягаться, пытаясь базой очертить их, особенно в самом облегающем варианте. Построить, конечно, можно любой формат, огромным количеством выточек, прогибов, расчетов длин и местоположения выточек. База– это лишь общие суммарные объемы и вертикальные длины. Чаще введение дополнительных разрезов, подрезов, кокеток, даже без вычурных ярких образов позволит построить легче подходящую форму изделия, которая окажется комфортнее в использовании, более подходящей по силуэту именно в вашей фигуре. Считается, что начинать строить выкройки, учиться, надо с простой прямой юбки. Если это так, то почему же столько поисковых запросов о ее построении? В базовом своем исполнении она подходит далеко не всем. Повторю, чехол, который надевается на фигуру в статичном ее положении, конечно, можно построить на любую фигуру. Даже если вы соблюдаете баланс на живот, крутые ягодицы, создаете множество выточек в нужном месте на узкую талию, то не обязательно, что в ней будет удобно двигаться. Тканевый вариант не трикотажный. А именно, юбка нужна, чтобы она была красивая, комфортная. Базовая юбка имеет малую свободу облегания по бедрам. Пояс на талии плотного облегания, иначе будет крутиться юбка вокруг тела. Если юбка не расклешенная, то в ней быстро и широко не пройдешься. Она будет сбираться вверх на узкое место, талию, и придется юбку одергивать. Если она до колена или длиннее, конечно же, нужны разрезы, шлица, а с ней бывают сложности с вертикальной отвесностью. Особенно, когда юбка очень узкого облегания, то когда начинается шлица, появляется свобода, и, конечно же, она не может не отразиться на поведении шлицы. Юбка, наконец, получает свободу и начинает расходиться полотно в стороны. Просто свободно вниз расположенная шлица не может удержать юбку вниз, она будет повторять движение юбки в стороны, в свободу, по силе натяжения. Укороченная юбка может не подойти под полноту ног, стиль. Для такого случая, особенно с тонкой талией, советуют расширенную к низу юбку, трапециевидную. Для невысоких женщин это может придать дополнительный объем нижней части, особенно если не очень стройные ноги. Да и по стилю деловому, например, не подходит. Также, если сделать немного выточек, а всю остальную разницу между талией и бедрами припосадить под пояс. Это будет как воздушный валик под поясом. Некрасиво. Не все ткани могут сутюживаться. И сутюжить вот эту разницу может не получиться. Что же делать? Как сохранить длину, свободу в области бедер, общую гармонию пропорций силуэта, приталенность без огромного количества выточек, еще и расположив их на четко индивидуальных местах. И при этом получить удобство движений. Все просто. Стоит всего лишь отойти от базы юбки с одним, двумя или тремя швами, когда шлица делается сзади, то кроме боковых швов необходим еще и средний шов, третий. Вот стоит только отойти от этой базы, все становится гораздо проще. Можно использовать классический крой, но с элементами моделирования. Например, отрезная кокетка. Самый простой вариант. Она позволит сделать полное приталивание без нагромождения выточек. Изначальная разница обхвата бедер и обхвата талии при увеличении прибавки к бедрам делала разницу еще большей. И вопрос с выточками становился еще критичнее. Например, для фигуры с узкой талией считается во многих изданиях 15 см на полуобхват бедер и талии. Это причина отказаться от прямой юбки и перейти к расклешенной. Другие же предлагают строить до 5 выточек на половину изделия, на выкройку. Если отойти от базы и использовать кокетку, то можно к обхвату бедра задать больший объем и комфорт,
Отделив часть юбки, например, выше линии бедер, закрыв лишние выточки, можно некоторые объединить складки, снимая излишний контраст талии и бедра, или любую другую комбинацию по желанию. Кокетка получается отрезная деталь, которая закрывает выточки, объединяя их в одно полотно. И вместо большого количества швов, которые, возможно, не получится на данном материале сутюжить красиво, окончание выточек, вот эти вот возвышенности, бугорки или провалы, можно спокойно перевести это все в одно полотно. Возможно, отделить это фальшивым карманом. И если обычно все выточки это направление вертикальное, чуть под наклоном, к линии талии, то здесь можно даже просто в сторону бедра направить эту выточку. Она закрывается швом между кокеткой и линией бедра. Тогда не такой крутой изгиб у кокетки. Вариантов множество. Также с помощью кокетки легче переходить к поясам разной высоты. Пояс ниже талии, над талией, пояс высотой над талией гораздо выше. Получается, что переносится еще и линия талии на подходящий для силуэта уровень. Часто средний и низкий рост гармоничнее с изделиями высотой над коленом, с уровнем талии выше естественного за счет визуального удлинения ног. Девушкам с очень узкими бедрами даже простые вертикальные рельефы позволят создать желанный объем, заложенный не прямыми швами соединения деталей юбки, а чуть округлыми срезами. Складки – это прямые линии. На изгибах они не будут сохранять свое прямое ниспадание, не будучи застроченными, раскрываясь, вздергиваясь. Потому их приходится застрачивать от талии минимум до уровня линии бедер. Если же вот плоские, нет яркого перехода к талии, ломающего прямую линию, то можно и не застрачивать. Но в принципе у этих фигур и нет проблем с построением базы. Моделей юбок, отличных из-за моделирования от прямоугольной основы, достаточно, но при этом они могут быть удобными, сохраняя классический минималистический образ. Да и шлица без излишнего натяжения всей юбки, когда достаточно свободы облегания вокруг бедер, будет проще сохранять нераскрываемость. Когда есть возможность менять хоть немного объем бедер свободой без риска, как придется приталивать, то можно менять объемность и спинки, и переда, как вместе, так и по отдельности, более гармонично выстраивая весь силуэт. В том числе классическая прямая юбка по спинке и, например, ниже кокетки незастроченные выточки, окончания. Если кокетка заканчивается выше уровня бедер, выточки закладываются складочками. Получается некоторая объемность, например, для тех, у кого очень объемные спереди ноги, а юбку хочется прилегающую, но не подчеркивать переход от плоского живота к объемным ногам. В том числе варианты небольших тюльпанов юбок. Если объединять в одно изделие юбку с лифом, то можно не привязываться к объему талии. Смотреться будет как комплект, а не платье, когда оба изделия выполнены из разных тканей. В таком случае это получается плечевое изделие, и опора идет на плечи. И нет необходимости делать опорой талию ни по высоте, ни по объему. А это дополнительный комфорт. Чем больше изгибы фигуры, тем больше можно делать линий членения. Эти линии объединяются между собой, сокращая свое итоговое количество. Но итог от базового прямоугольника юбки будет разительным. Также и с базой платья. Привычная конструкция для стандартной фигуры. Если есть особенности, то при чем здесь стандарт? Раньше в книгах можно было прочесть о такой базе, как она применяется для полуприлегающих изделий и халатов, рабочей одежды. Всего многообразия можно было не достичь этой базы, и строили отдельно лиф, отдельно разнообразные юбки. В грамотных изданиях даже для разных силуэтов создают отдельные базы. В том числе линии выточек различаются для прилегающих, полуприлегающих силуэтов. И уж тем более пальто не строится по базе платья. Давайте не придавать такое значение базовой юбке в качестве итогового обязательного изделия. Пусть база останется основой, наброском
Ведь мы учимся шить для создания многообразия одежды, образов, реализации разных затей, а не останавливаться на первом шаге. Успешных вам экспериментов! До скорых новых встреч!